едем на Тобол, комбайны, потом половим на жерлицы, ну и вечером на налима. Сейчас заехал, собрался, и сейчас выйдет грузимся и поедем. Заедем в центр, там потом выдвигаем. Сейчас начать. Все, приехали. Тут слияние двух рек, Тобол и Есеть. Одна вот так вот протекает, и Есеть оттуда вот идет. Где-то здесь будем, там подальше поставим эти комбайны, ну и жерлицы где-то здесь будем оставлять. Ну все, комбайны поставили, 5 штук. Посмотрим. Выставить-то выставили. На одном комбайне, вон на том было, на крайнем, поклевочки были такие вялые. Вот дальше будет. Пойдем выставлять жерлицы. Жерлицы выставили. Вот. Будем на жерлицы, на капканы. Вот. Ну и ждать налима. Налим где-то после 3 начнется. На стук будем ловить его. Так что ждем поклевки. Ну чё, время 6 часов вечера. Брат у меня одного поймал, там 500. Народу набежало тут море. Первый раз в жизни. Но давайте будем ловить дальше. Подошел сейчас к жерлице. Что-то с ней произошло. То ли выстрелило, то ли что. Ну что-то есть. Что-то сидит. И сидит неплохо. Есть сегодня первый у меня налимчик. Нормальный. Грамм 700. Блин, налобный как фонарь, блин, батарея села. Так. Ёкарный бабай, он заглотил его по самые помидоры. Что делать? Только операцию надо будет делать. Ладно, пойдем дальше, посмотрим. Потом вернемся. Так, где у нас еще жерлицы? Жерлицы, где наши же... А, вот. Ну тут стоит. Не вмерзла. Стоит. Ну что, подведем итоги сегодняшнего дня. Ездили неудачно, конечно. Ну, первый раз на это место ездили. Ну, взяли по одному наливу, где-то грамм по 700. Ну, результат отрицательный, тоже результат. Как бы узнали, где что, где что ловят люди. Вот. Ну, сегодня либо погода плохая, либо что, ну, как обычно всегда. В концовке всегда яйца мешают. Вот. Ну и у нас произошел такое событие. Ребята, не берите никогда газовые горелки на баллонах.
либо их надо в теплых палатках их зажигать с горячим, блин, баллоном. У нас вспыхнула полностью новая горелка, которую мы купили буквально на днях, она сгорела. Вспыхнула, загорелась вокруг. Ладно, мы сами не сгорели, и палатка у нас не сгорела. Вот. Мы ее потом в прорубь кинули. Она как бы утонуть не утонула, начали вытаскивать, вроде бы потухло. Но в палатке еще лед горел. Вот. Когда начали доставать, газ начал сифонить, она вспыхнула по-новому. Ну, в итоге мы ее утопили туда, за снегом засыпали, все, потушили, сожгли у жерлицы флажок, у удочки сгорели, леска сгорела. В общем, ладно, хорошо, что сами не сгорели, не обгорели. Вот. Ну а так, в общей сложности съездили, отдохнули зато.